Итак, ребят, приветствую всех на своем канале Simhouse своими руками. И после такого долгого отсутствия, грех было не обновить, скажем так, сборочку по картам. И не то чтобы обновить, но и в том числе, скажем так, дополнить что-то, может быть, что-то убрать, в конце концов определиться, да. Я все-таки захотел бы, чтобы сборочка была, скажем так, более стабильной, знаете, нежели какая-то там огромнейшая с множеством карт и прочего. И так или иначе, наверное, как бы классика для большинства, в том числе и стримеров и прочих, классика, скажем так, карт, она не очень-то и велика, да, по количеству, по своему. Давайте начнем. Итак, Сибирь Map 2.7.0 обновленная. Обновленная в каком плане обновленная? Самая последняя версия. Вот, Киров Map у нас 1.5, это тоже пока на сегодняшний день последняя версия. Киров 5 это платная. Хотите покупайте, хотите нет, можете сюда не ставить. Есть свободная, есть бесплатная карта, по-моему, на сегодня уже должна быть 1.4. Она, в принципе, точно так же пойдет, только у вас не будет соединения с Сибирью. А в данном случае Киров Map 1.5 с Сибирью соединены как бы дорожным соединением. Без проблем все работает, уже много раз катал. Вот, все замечательно. Значит, Казахстан у нас от группы ВКонтакте Добро едет. В принципе, ребята замечательно как бы все делают, местами что-то фиксят. В частности, у нас много будет, у меня, да и думаю, у вас тоже будет много именно файлов, взятых с этой группы, потому что, ребята, по крайней мере, занимаются и делают качественные вещи. Вот, предоставляют все это бесплатно, соответственно, модель, затем дев. Южный регион 12.2 у нас также сюда входит. Вот этой картой, к сожалению, уже очень давно никто не занимался, но опять же, возможно, кто-то что-то допилит. Род Азию я включил, хотя она мне не особо нравится, но так или иначе многие все-таки ее катают и хотели бы видеть у себя в сборочке. Кто не желает Род Азию включать, смело можете убрать модель 2, модель Assets Dev. Это у нас вообще паромное соединение. Даже кто катает, можете его не ставить. Хотите ставьте, хотите не ставьте. Большой роли как бы не сыграет. Как бы есть все файлики, я ставлю все файлы. Road to Asia Fix обязательно. Ссылочки на все карты, фиксы и прочее. Все будет в описании, ребят. Внимательно читайте, смотрите, будет вам счастье. Следом идет Волга Map 1.5.1. Фиксированная, там убраны вылет в Тольятти, опять же скачивается из группы ВКонтакте Добро едет, все замечательно. Я говорю, ребят работают, большая им благодарность. Вот, Русмап 2.49 у нас DF пошел, дальше Промоц версии 2.68, значит, Assets Package 3.2.1, дальше идет Media Map Dev, затем DLC Support. Как бы желательно вставить, да, от него ни хуже, ни легче. Так, я не стал даже разбираться особо прям к чему он там что-то добавляет. Пусть будет. Следом идет Middle East от Промоца. Тоже у нас получается Assets Map. И, ребят, с сайта RU Extended скачивается вот такое дополнение, как раз таки, чтобы у нас все полностью Балканы в конце концов появились на нашей карте, потому что, к сожалению, без него у вас не будет тут части дорог, ребят. Вот как-то так. Это опять же из-за, по-моему, RU Extended, если я не ошибаюсь, потому что RU Extended и в том числе Промоция, из-за вот этой всей связочки, да. Если вот этот фиксик, скажем так, не поставить соединение, то не будет у вас этих дорог, хотя карта, по сути, должна точно так же запускаться. Вот. Ссылочки все будут точно так же в описании. Не забываем только, что Промоц сам по себе, ребят, вам нужен VPN. Вы будете его скачивать только через VPN.
Значит, следом небольшое дополнение и поправление. Это у нас идет Project E6. Сюда Франс. Сюда Франс у нас обновленная. Сюда Франс она где-то. Впрочем, версии 1.9.1. Также поставил сюда Иберию. Такое вот небольшое дополнение. Там DLC-шки. Чуть-чуть добавляет несколько городов. Вот. И тоже фиксы, некоторые там баги как бы убирает. Вот, так, что у нас с карты? Напомню, ребята, у вас должны быть все дополнения в обязательном порядке, даже Балканы на сегодняшний день, хотя вроде как бы не требуется, но для этой сборочки они вам нужны. Польша у нас версии 2.5.8, ревизия 83. Итак, 4, 3, 2, 1. Немножко тут у нас расстановочка поменялась, но опять же в связи с обновлениями, ребят, как бы игра тоже не стоит на месте, да, и карта там что-то где-то по чуть-чуть обновляет, что-то фиксит. Вот, привычная нам расстановочка немножко поменялась. Раньше Русмап мы ставили ниже, после промоции сразу. Итак, значит, Польша 4, 3, 2, 1 поставили. Дальше Русмап у нас получается модель MAP. Следом бесплатная карта Raw Extended, то есть в свободном доступе она есть. Еще и платная точно так же работает. И там, по-моему, сейчас файлов стало что-то больше, там еще фиксы какие-то добавились, там 7 или 8 файлов, по-моему, сейчас. Я не покупаю, не смотрю, беру Raw Extended, ставлю для того, чтобы Европа как бы была европейская часть, скажем, да, на карте, ну, более заполненная, дороги были там сквозные, все-таки так гораздо лучше. ASGE аддончик. Дальше два, скажем так, пофиксенных файлика. Это у нас SGE SR, соответственно, соединение Русмапа южного региона. Точно так же скачаете с группы ВКонтакте «Добро едет». И пофиксенные, то, что там некоторые убраны как раз вылеты, там, по-моему, или еще что-то. Соединение, значит, у нас Raw Extended, южного региона, что там, Русмапа, там, как бы коннектор. И так как мы используем Польшу, ребят, у нас будет Hybrid 2, вот такой вот файлик. Гибридов там их несколько штук есть. 2, 1 там и прочее. С Польшей вот такого вида именно вот написано у нас. Raw Extended, Promotes, плюс Middle East, Rusmap и еще Poland Rebuild. Project Кавказ точно так же берем, ребят, с группы ВКонтакте «Добро едет». Старенький, работает замечательно, без проблем. Париж Rebuild есть две версии теперь уже на сегодняшний день, с промоцией и без промоции. Так как мы промоцию включаем в сборочку, соответственно, скачиваем Париж Rebuild с промоцией. Ну, шведские острова, это тоже уже классика, по-моему. Пусть будут до кучи. Подложка обязательная, а вот Jerry Full Screen, ну, хотите ставьте, хотите нет. Дело ваше. Подложек разных вариантов очень много. 1.6.2 там с прочерком. Посмотрите, главное, чтобы карта у вас не съезжала. Но подложку, ребят, обязательно выбирайте. Точно так же вы можете видеть, что у меня тут очень-очень много модов как бы еще стоит. Это, ну, опять же, все эти моды, по сути, я их использую практически всегда. Я не знаю, когда я, может быть, местами что-то меняю. Вот на сегодняшний день, допустим, добавил я рандомные события, да, там, происшествия, чтобы не так было скучно. В комментариях тоже там, я где-то обронился словом, что, да, там, длинное расстояние, немножко скучновато, так или иначе. И вот, значит, у меня всегда стоит на 50%, во-первых, происшествия на дорогах. Единственное, убраны полностью объезды. Терпеть ненавижу объезды. Вот, они убраны. Происшествия на дорогах у меня 50%. Ну, плюс вот такой вот модик сейчас обкатаю, посмотрю, как оно будет. По-прежнему на иконке всегда стоит компания Company Addon и реальное название компании Gas Station. Вот в данном виде, как бы вот этот модик, это идет со Steam. Вот, и напомню, у меня официальная версия игры. Ну, точно так же, я думаю, все это вы найдете и для пиратки, кому надо будет. Все это есть по-любому на уже множество сайтов, без проблем можно скачать и на пиратскую версию. Вот, в остальном немножко тюнинга.
Немножко прицепов. Я как-то вот прям все это включаю. И да, в принципе, давно я использую, соответственно, вот Jazzy Cat моды на трафик. Также саунд у меня стоит, и на сегодняшний день стоит зимний мод. Правда, с чистыми дорогами. Мне лично чистые дороги больше нравятся. Хотите ставьте, хотите не ставьте. Можете вообще зиму не ставить. Оставить все как есть, и будет замечательно. Больше ничего на графику я не использую. На трафик, да, на трафик у меня от DB Creation, это немецкие разработчики, у меня стоит всегда от них трафик кастомный. Кастом там тоже 2 файлика, есть без промоции, есть с промоцией. У меня с промоцией, так что я использую его, ребят. Вот, в принципе, и все. Сборочка довольно-таки простая. Ну, я, кстати, да, на сегодняшний день уже много файликов обновил. Все равно там и фиксы некоторые обновились. Вот фиксы, в том числе по ASGE, Южный регион. Затем что-то я еще, ребята, обновил. Ну, правильно. Вот это само по себе соединение с как раз-таки, чтобы все Балканы были включены. Вот. Напоминаю, я был на работе, считаю, буквально, наверное, месяц я был на работе. Это сейчас не обращаем внимания, я еще тут убрал, хотел посмотреть тандемчики, одиночки. Честно говоря, мне не очень-то зашло. Вот. Я эти файлики убрал. На данный момент вообще взял Scania R700. Модик довольно-таки хороший, он очень давно не обновлялся. И тут вот я уже по приезду увидел, что вышло обновление. Решил опять же посмотреть, взять, что он, как он. В принципе, такая приятная скамеечка, покатать. Очень даже неплохо. И звуки вроде бы неплохие, хотя не хватает какого-нибудь басистого звука. Вот, еще на двигатель. Но, опять же, моды тоже есть. Хотя, по-моему, последний раз у меня была проблемка. Искал я вот так мод на звук для R700, но постоянно начались вылеты, и я его убрал. Вот. В остальном же все по-прежнему, как всегда я говорю, вот у меня практически стабильно. Одни и те же моды, и сборки я делаю на них. Профиль, можно сказать, довольно-таки старый. Единственное, что я не покупаю кучу техники, не открываю кучу гаражей в различных, скажем так, в различных городах, да, чтобы потом, в дальнейшем, когда происходит обновление карт, не было вот этих косяков постоянных, что то гараж где-то отсутствует, то вы не можете зайти в игру, потому что вы просто-напросто забыли, покупали когда-то грузовик, куда-то его там запихнули, а он модовый, и он еще не обновился, и в итоге и гараж где-нибудь там, я не знаю, в Сибири, и все, и вы переживаете, почему я не могу зайти, почему у меня сборка вылетает. Да потому что, ребят, слишком много лишних модов вы стараетесь включить. Вот. Если вы хотите какой-то грузовик покатать, он вам понравился, да, поставьте вы его один. Вот не делайте, допустим, как я вот делаю, все прицепы сразу же всегда втюхиваю. Но я-то делаю для чего? Потому что я с разными прицепами всегда катаюсь, и в принципе я их практически не покупаю. Вот, я катаюсь с разными прицепами для того, чтобы вообще посмотреть, как, допустим, та или иная сборочка вообще реагирует на игру, понимаете? Вот. А вам-то это зачем? Вот, собственно... и снова я пользуюсь фри-треком, или как его правильно назвать. Вот на сегодняшний день вот эту скамеечку я взял. Прицепик вот такой вот Кёгель купил. Уже загрузился. Вот, обязательно прокачусь. А мы давайте, ребят, посмотрим с вами карту. Сразу хочу обратиться вот к Казахстану. Так или иначе, в предыдущих сборках у меня почему-то всегда вот эта вот дорожка пропадала. Сейчас она есть, и это меня радует. Но, как всегда, хочу обратить внимание на вот этот кусочек. Давно там не проезжал, не знаю, вот здесь показывает разрыв. Есть ли он на самом деле или нет,
я сейчас судить не могу. Надеюсь, что в ближайшее время все-таки с южным регионом кто-то начнет плотненько работать, и косячки тоже поправятся, и прочее, прочее. Итак, южный регион у нас, в принципе, весь присутствует. Волга, вылетов в Тольятти, как я напоминаю, теперь быть не должно. Затем Киров 5.1, вот я ее тут изъездил, скажем так, практически вдоль и поперек. На разных аккаунтах я ее там всю уже обкатал. Вот теперь она соединяется с Сибирью. Сибирь у нас продлена вот до Ишима вплоть. Обязательно прокачусь. Последнее вот это, по-моему, обновление была, дорожка добавлена. Так, Казахстан, соответственно, у нас весь. Что у нас? Китай, да. Пожалуйста. Названия городов все присутствуют. Бывают косяки, что нет. Но больше я, наверное, туда не поеду. Хотя, может быть, и стоит, наверное, прокатиться, так как все-таки прошли какие-то изменения. Ну, путь туда очень не близкий. Блин, это просто пипец. Особенно по вот этой территории. Это где-то вот, по-моему, в этом участке вообще там очень-очень большие сложности. Да, Таджикабад. Там просто и дорожки такие ужасные. Но опять же, если они в реале такие, то извините, ребята, кто-то же по ним ездит, да. Вот, Midwest у нас присутствует. Это у нас Турция с Raw Extended пошло. Обращаю внимание, что у нас присутствуют дороги по West Balkans. Да, по восточным. West. Что там, Западные Балканы, все присутствует. Но надо катать, надо проверять, потому что, возможно, где-то будут какие-то косячки. Так или иначе, карта запускается, все вроде на своих местах, все ровненько, больше нигде таких пробелов или еще что-то не встретилось. И Сью-де-Франс встает отлично, и Париж, ребилд, вроде все хорошо, никаких пробельчиков, дороги все ровненькие. Так, Лондон, Париж, все замечательно. Скандинавские острова присутствуют, паромчики есть. Ребят, ну, по-моему, стоит покатать. Да, кстати, вот в этом месте, где-то вот в этом месте у нас как раз дополнение Е6. Проект Е6. Хотя вроде автор была история, что автор планировал забросить или там что-то объединиться с кем-то, но так или иначе файлы обновляются, они есть в свободном доступе, пожалуйста, можно скачать все, переходя по ссылочкам, которые будут, ребят, в описании.